Блять, нахуй, слышь, натянул, придурок, блядь. Послушай меня. Твоя бы писька нахуй отдыхала вообще вот. Это у тебя говорит. Загрузи себе это в рот и закрой его нахуй. Ты такой стрёмный, что даже бомжи с теплотой. Едем на быстрой машине, я сказал всем своим пацанам гу. Каждый день весь гэнг зданий, так что три. А украинскую мову это размовляет ты хоть? Не, мы с ним два хачпека, мы Азербайджан. Мир вашему солнцу. Нахуй. Ты гандон, ебан. Смотри, у меня вот написано на бумаге, тут 800 тысяч работнику отдал. Еблан. Я сын еблана, ты охуел. Ты сын, тебя дебил вырастили. Как-то так, блин, забыл. Если ты потратил на плитку не 800 тысяч, тогда я тебя вызываю на бой. Я не могу пойти с тобой на бой, потому что я уже слишком старый. Я понял, что мне эти конфликты не нужны. Да я пошел не... ты нахуй, хуйню для школьников снимаешь. А ты, блин, используешь себя для контента. Забыл опять. Ты, блядь, дурак, сука. А у вас тебя по тексту, что ли, все, блядь? Да, ты чё, Руся? Знаешь что, Славик? На, нахуй. Что? Я тебе на бой вызываю. То, что ты сказал, то, что меня воспитали дебилы. Я сейчас не в форме. А мы будем в форме, Сава. Я вызываю тебя в клетку. Мы, кстати, я сейчас пальцем. Не в форме. Я у тебя вот так, смотри, сейчас. Буду на бой. Трусы запихну, трусы. Так. Я тебя вызываю на бой. И мы сейчас будем... не в форме. Показывай, что ты построил в доме. Меня не ебет, на что ты донаты собирал. На что ты донат школьников тратил? Вот она лежит. Это не стоит. Это мексиканская плитка. Я строитель, я все знаю, это не стоит. Не стоит. А ты дебил, сын. На бой вызываю. Ты сам сын. Я не в форме. Блять. Ладно, зачем ты вот так? Поехали. Че, сука? Поехали. Куда? Тебя как зовут в ютубе? Стасик. Да че обидеться, это просто прикол, пацаны. Ну это их хайп, пацаны. Ну че? Это просто прикол. В жаре был. Я в полную хуйню. А нахуй ты в этой жаре был, ёпта, бля. Ты видел? Да, сиськи там. А с кем там лазил? Your mom did tonight. Ой, бро, no, не тебе, бро. No. О, окей. One sec, окей. Блин! Пошел нахуй, Опа, нахуй. Она чучука брал. Бля, наши люди, нахуй совесть. Ладно. I love you, Netherlands.